Задняя часть разобрал. Здесь вот получается тут дно дырявое, тут полностью вырезать дырявое. Здесь тоже ржавь, все полностью менять. Вот здесь вот замятина, как я и говорил, скорее всего здесь был удар, где-то дном она села, здесь замялась и пошла ржавь. Вот с этой стороны тут начала ржаветь вся полностью. Вот за сиденьем. Тут вот такая вот картина, дырень. С обратной стороны сейчас покажу. Тут ржавь тоже пошла. Вот с этой стороны, вот отсюда она пошла гнилье, вот отсюда полностью. Так, здесь все я зачистил, подготовил. Тут с внешней стороны проварено. Полностью сплошняком сейчас покажу. Здесь все подварено, кислотником залил. Вот она, с внутренней стороны. Так, здесь полностью днище я зачистил полностью. От ржави, от всего убрал. Вот,